По 9А. Это можно громко сказать из всех участков Цеховского город окончательно помог и решил вопрос с потерпевшими, которые уже на данный момент не являются потерпевшими. Это в ЖП, «Социальная молодежная инициатива» Руданского 9А. Вот. Это произошло благодаря двум э, активистам, которые просто сражались за детальный план территории. Мы остановились на том, что аннулировав нам разрешение на строительство, мы начали все с нуля. Семейная комиссия, на которой мы отстаиваем сбои э, решение вопроса. Противостояли это выключенный свет, это вырванные волосы, это драки, это поломанные микрофоны. Это наши ребята, девчонки и мужчины, которые окружили наших докладчиков не на трибуне, а в зале, не допускали к ним э, этих девушек, которые стучали, кричали, орали, вели себя как, ну не знаю, обезьяны или как по-другому сказать. Срывали, третий раз уже была комиссия заседания, это срывали. Я говорю, подождите, мы люди, вот мы, у нас было и то, и то, и то, у нас все было законно. У нас э, в нашем доме очередникам дали жилье, шесть человек, если не ошибаюсь. Соответственно, э, да, пришлось выступать. Спасибо опять Константину. Это нужно было познакомить сначала с нашим депутатом Райаном Бродским, потому что на сессию не зайдут, так никто не может зайти. Спасибо ему, он тоже нас завел, включили повестку дня, проголосовали за то, чтобы нам дали слово. И мы имели уже основания идти получить городстроительные условия. Дальше, Александр Валерьевич, спасибо команда, содействовать, полностью помочь. Перед да, мы забрали градостроительные условия. Это первое, огромнейшая победа, это просто счастье невообразимо Опять с половиной месяца борьбы, это первый документ Дальше у нас уже разрешили на строительство. Вот, в принципе, вот наша история победоносная, самая первая, начальная, но победоносная. Мы очень рады и ну, инвесторы. Сейчас мы ожидаем собрания 31 марта, мы все это расскажем. Кто... Оператив, есть большие, хорошие шансы выйти в правовое русло. Это ЖК «Первое на троивище. У нас может быть третьим кооперативом, который выйдет вперед после принятия детального плана территории, ЖК «Бухгалтер-12», бывший ЖК «Маргарита». Если удастся победить органы следствия и снять арест, к сожалению, ЖК Мозаика и ЖК Флама на данный момент испытывают сильные рейдерские атаки как внутри своих коллективов, так и внешние. Внутри коллективов, к сожалению, находятся люди, которые считают, что они рано не всех остальных потерпевших. Они начинают организовывать житловые кооперативы, а потом всячески собирают деньги с людей на работу этих кооперативов и разворачивают их. На ЖК Флагман создали 11 различных кооперативов по СБП. К сожалению, вот такие действия они тормозят всех остальных. И обидно видеть, что внутри кооперативов есть люди, которые хотят второй раз обокрасть, такие же, как и они потерпевшие.